окоп длиной в меридиан. Великой победе и всем, кто выстоял в самой страшной в истории войне. Приснился сон, я перепутал части света. Гигантский видится окоп, меридиан. Осколком мины голова задета и обжигает пальцы рук наган. Мистическая видится окрестность. Дымятся Брест и Курск и Сталинград. В бинокле сбилась, сука, резкость. Несется эхом, нет пути назад. Зачем ты здесь глотаешь столько пыли? Смеются грязь и ливень проливной. Патрона два сухими б только были. Взвожу курок, но говорю, еще постой. Дождаться надо правильных дистанций. Пусть тот, кто на меня идет, увидит взгляд. Последнего не проморгать бы только шанса. Мы выстрелили от входа рай и ад. Зрачки сверкают с крупную монету, и пульса учащается удар. Через мгновение уже мы канем в лету. Я молод, мой убийца стар. Стреляй же, думай, что овечка, и целься по возможности лишь в грудь. Коварна тишина сейчас, осечка. Удачлив ты, но что же, снова будь. Да не тяни, свинец кричит натужно. Товар мой штучный, просто эксклюзив. Второй патрон срывается, так нужно. Мы оживаем лишь живых, сразив. Холодный вторит постояльцу шомпол. Я ствол надраю, только ты стреляй. От револьверов смерти больше толку. Смелее, брат, момента не теряй. Ревели хором барабан, пружина. Да спусковой дрожал еще крючок. Как будто площадная гильотина ждала, чтоб я под лезвие подлег. Но что-то не давало плану сбыться. И вот уже стояла в шаге цель. Предательски дрожали бровь, ресница. Лицо я наконец-то разглядел. Хотел оставить я уже пальбу шальную, очнуться разом, страшный сон встряхнуть. Но на ловца упрямый зверь шагал вслепую, и странный зверь уже не мог свернуть. Второй патрон, оставленный для плена, бойку металлу капсуль подставлял. По маслу шел он первому на смену. Еще секунды и пиши, пропал. И вот, когда боек уже срывался, и уши слышали в последний раз, противник весь со мною поравнялся. Я разглядел похожих пару глаз. Не слышала хлопка, уже подкорка. Пропал, пожалуй, я не пан. В окоп валился, словно битым волком, что пулю предпочел, а не капкан. Лежал со мной рядом кто-то близкий, похожий, как две капли, мой двойник. Предсмертную я, словно дописав записку седой, как в зеркале разглядывал свой лик. Перебинтованный тянул мне старец руку, стекала ручейком родная кровь. Ты павших на себе примерил муку. Я завтра и вчера, я есмь любовь. Два времени сошлись на поле боя. Твой дед погибнуть мог не раз, но смерть попрал в окопе стоя. Вы живы, потому что он вас спас.
взрывалось утро колокольным звоном. Прошло с войны так много долгих лет. На ордена и дедовы погоны ложился ровный, безмятежный свет. Проснулся от звонка, орёт мобильный: «Да пропади ты пропадом, селфон!» Как будто дом вокруг родильный вторую жизнь послал мне этот сон. И перепутав в нем все части света, о боже, сколько разных видел стран. В сплетении параллелей перегретых стою в окопе, что длиной в меридиан. Натянутым звенит, покуда нервом в войну ушедших переполнен ров. Последним в стороне родной, но первым вдали не слышать вечный зов.